Что погибли наши пожарные в Чернобыле, 6 человек первые Пожарные города сен это штат Нью-Йорк решили каким-то образом принять участие принять участие как бы поддержать наших, наших пожарных Был изготовлен памятный знак для героев Чернобыля и вручен представителю, представителю Советского Союза в Организации Объединенных Наций. Вручен был капитаном Капуэла и вице-президентом Ассоциации профессиональных пожарных Джеймсом МакГуэром. Во время вручения знака нашему представителю капитан Капуэла сказал, возможно, как никто другой, мы представляем, в какой ад шли ваши парни. Это память об их подвиге. И эту же доску мы оставляем в своем местном музее. Значит, на этой доске написано следующие слова. Пожарный. Часто он первым приходит туда, где появляется опасность. Так было и в Чернобыле 26 апреля 1986 -го года. Мы, пожарные города Скенектеги, штат Нью-Йорк, США, восхищены отвагой вашей братьев в Чернобыле, глубоко скорбим за потерь, понесенный ими. Мы верим, что есть особое братство пожарных всего мира, людей, которые отвечают за зов долга с исключительным мужеством и смелостью, как это показали пожарные Чернобыля. Этот памятный знак был передан в Чернобыль, соответственно, через Москву, через Киев и вручен пожарным, которые на то время несли службу. Это был наш Днепропетровский сводный отряд. На этой фотографии все наши хлопцы, которые были на то, на то время... Но, к сожалению, большинство из тех, которые изображены на фотографии, уже нет в живых. Причем очень-очень давно. Следующий слайд. В октябре прошлого года на активе Союза Чернобыль была высказана инициативная группа при обсуждении подготовки к 30-летию аварии на Чернобыльской АЭС в этом году. Было высказано такое как бы, предложение. Поблагодарить, вспомнить, что было 30 лет назад, и поблагодарить наших, наших американских пожарных за поддержку. И пригласить их в Днепропетровск на, так сказать, на 30-летие аварии. Значит, СКС. Следующий слайд. Вот это приглашение. В декабре я выезжал в Соединенные Штаты Америки с частной поездкой и вызвался э, это приглашение вручить пожар. Следующий слайд. Ассоциация профсоюзных пожарных штата Нью-Йорк находится в столице штата в городе Олбани. В торжественной обстановке я вручил президенту этой ассоциации, вот он такой маленький, черненький, э, э, из белой головы, да, это э, Майкл Макманус. Это президент ассоциации. Дал интервью местному телевидению. И после официальной встречи мы пообщались через переводчика, пообщались в зале переговоров. Я так кратко рассказал нашим коллегам о том, какая обстановка в Украине, какое положение с чернобыльцами, какой вообще. Трагическое положение, я бы так сказал, с пожарной охраной, неудоукомплектованность, старая техника, старое пожарное оборудование и прочее. То же самое я рассказал об уровне заработных плат, о пенсионном обеспечении и так далее. Американцы тоже вкратце рассказали о пожарных э, Соединенных Штатов Америки, рассказали об этой ассоциации, как они помогают. Э, пожарным. Ну, в общем, про пожарный. Следующий слайд. Описанную встречу показали, как я уже говорил, на местном телевидении. Размещена это была информация на сайте ассоциации, следующий сайт, твой слайд, и в Твиттере. Кроме того, я еще не сказал, после, после как бы официальной части мы поехали в центральную часть города Олбани, где установлен мемориал погибшим пожарным штата Нью-Йорк. Следующий слайд. Мемориал был построен в 1997 году. Сзади на гранитной, за, за пожарными, сзади на гранитной стеле высечены имена погибших пожарных штата Нью-Йорк, начиная с 1811 года. С 2015 года на стеле выбиты имена 2398 пожар. Я вот обратил внимание, что стела была заполнена ну, как бы, неравномерно. То есть были пустые, пустые места. Я спросил у Макмануса, говорю, а почему ну, как бы, не заполнено? Он говорит, вообще стела она э, на стеле можно разместить до 5000 тысяч э, имен, так что говорит, каждый год э, один-два человека прибавляется, так что говорит, места э, хватит. Вот мемориал довольно большой. Следующий слайд. Виден из э, космоса. Вот я такие вот сделал фотографии. После посещения мемориала мы вернулись в офис. Э, в офис ассоциации для завершения визиты меня там ждал такой небольшой сюрприз следующий слайд ранее во время э -э, переговоров я так рассказал американским друзьям ну, э -э, там, занимаюсь у меня есть коллекция пожарных кассок и вот после посещения мемориала так неожиданно так раз и моя коллекция пополнилась еще американской каской я предложил американца вести такую традицию, э, меняться э, пожарными касками э, при встречах пожарных разных стран э, во время обмена опытом Ну, американцы это лук нормально. То есть предложение с воодушевлением. Ну, значит, помимо, так сказать, личного подарка, президент ассоциации попросил меня передать пожарным Днепропетровска э, пожелания. Вот на буклете на буклете, посвященном мемориалу, вот. Макманус написал следующие слова. Нашим братьям пожарным из Днепропетровска. Удачи и лучшие пожелания от всех профессиональных пожар... пожарных штатов Нью-Йорк, США. Президент Ассоциации профессиональных пожарных штата Нью-Йорк Майкл Макманус. И передал маленькие такие сувениры, так как... У нас в Днепропетровскую областную область олицетворяет руководитель ДСНС Кульбач Андрей Анатольевич. Позвольте вручить Андрей Анатольевич.